Здорово, друзья! Раннее утро, начало хрен знает какого. Погода изумительная, минус 15. Маленький снежок, прям вообще супер. И полный штиль, просто не то, что до этого мы ездили с Вадиком на рыбалку, это было полный трэш. Всем здорово, если, конечно, меня видно и слышно. Но мы на реке, на озере. Или кто оно тут? На Свири, короче. Сейчас у нас ситуация интересная. Вадос ищет свою удочку. Погода великолепная. Вот. И удочка почему-то куда-то исчезла. Где-то здесь она должна быть. Буквально 5 минут попили чаю. Где твоя удочка? Не знаю, на лопату. Короче, одна удочка у него вот там лежит, ее еще не замело. А эту где-то замело вот здесь. Так, следы надо. А мне кажется, вот где вот сука вот там лежит. Где-то здесь должна быть. Не, она, по-моему, здесь левее. Так а здесь тут не задуто. Я подсветал. Мне кажется, вот тут она у тебя где-то. Да ну на, вон она, вон она. 5 минут и лунки нет. Офигенная рыбалка. Чего не клюнула? Ой, да. Мотылей съели. 6 жерлиц поставил, ну и он нахер. Погода просто отвратительная. Ни черта не видать. Что-нибудь слышно? Что-нибудь слышно. Сейчас здесь канал, сейчас по каналу поедем. Ну, по дороге, потом по каналу на Свирь. А там определимся, где будем рыбачить. Поедем вот на мотобуксировщике. Сейчас, наверное, просто не видать. Я с корешем, Санек его зовут. Там стоит, готовится. Сейчас погоним, посмотрим, что будет у нас по рыбе. Все, погнали. Так, друзья, мы на льду. Санька выставляет рогатки, глубину. Забуриться мы уже забурились, естественно. Рогаток будет немного. 11 штук, да, Санек? 11 штук на двоих, само то. Много не стали брать. Мужички уже вот тоже, да, присели здесь. Там развозка людей привезла. Мы на своем коне. Вот, ставим, короче, 11 жерлиц. Ставим на уклейку. Еще то, что я ловил неделю назад, а может уже, блять, и больше, вот так вот, уже себя поймал, тоже нормально. Так, у Саньки, конечно, крючки, я в шоке немножко, блядь. Один тройник, другой двойник, третий, блядь, кривой ник. Короче, ну, будем надеяться, клевать будет. Так. За Санькой опаздываю. Просто братан сейчас прислал мне фотографию. Они тоже сейчас на рыбалке с дружком поехали. Вот, прислал, кровишка, прислал фотографию палатки. Мы с ним приобрели палатку вдвоем. Куб. Название не буду врать. 4-местную, 2,40 длиной, 2,40 на 2,40, трехслойную. Весь, короче, довольный. Уже поставил на льду. Они где-то в Лахте рыбачат, мы на Свири. Вот, поставил и весь довольный. Короче, там уже фотку мне прислал. Короче, он ее испытывает на одном месте, а мы ловим на другом. Мы как бы окунь, щука, а они за плотвой поехали. Поэтому как-то так выставляемся. Вот Саня на рогатке. Я помню, еще мы с ним работали очень-очень давно на заводе. Прям там и делали, епта, рогатки вот эти. Он себе, я себе. У него немножко так сделано, у меня немножко по-другому. Но сути дела не меняет. Так, друзья, в общем, уехал я от Санька. Уже порядочно времени. Со Свири, сейчас на Лиманах нахожусь. Народу мало, очень мало. Там человек, там. Ну так вообще вот.
Попробовал в одном месте, там поймал несколько окушков. Ну, одного такого, чуть больше ладошки, остальное мелочь. Ну и вот здесь вот сейчас клюет вот такая мелочь. В каждой лунке один-два. Вон там пару штук, там штука. Ну так вот. Ну, не знаю, стоит ли снимать, потому что, ну, клюет вообще мелочь. Ловлю на опарыша, на вот такую красную с черными точками мормышку. Короче, ну тут хотя бы клюет что-то. Вот. Не знаю, что у Саньки не звонил еще. Сейчас вот посмотрим. Что-то, ну, как-то не сказать, чтобы прям вообще долбит. Да и окунь мелкий, блин. И любит прям вот подразнишь, остановишь. И потом начинает брать. Но не в этот раз. И главное от дна повыше. Ну, мелочь, конечно. Я надеялся на крупного окуня. В Пургу, когда мы тут были в метель, был покрупнее, конечно, окушок. Вот оно, красивое, прекрасное озеро под названием Лиман. Тут мы рыбачили, тут вот наш улов. Если ты думаешь, что суслика нет, суслик есть. Суслик есть. Вот там суслик. Вот он суслик где. Вот. Тут совсем небольшой ветерок дул просто. Совсем крохотный задул ветерок. Ну-ка копни там, покажи там. Таких хороших. Где хоть окунь нормальный, блядь. А, вот же, вот один. Килограмма полтора. А это 2. Эти по 400 грамм. Ну вот, в общем, как-то так. Где-то еще в снегу лежат. Гиблое дело. Погода прелестная. Изумительная, я бы сказал. Место не могу того найти, где мы сидели с Фадосом. Просто тупо не найти его. В метель было одно, сейчас другое. Ну и короче, вот где остановился, там остановился. Примерно где-то здесь, а где хрен знает. Ну, поклевывает. Но вот что-то подперестало. Пока тут камеру доставал туда-сюда, короче, окушок отошел, наверное. Где есть, практически сразу берет в лунки. О, была поклевка. Сейчас пойдем по другим лункам. Ну вот это что? Вот это один из самых крупных. Ну вот что это? Окунь разве? Херня. Вот там в санях лежит один покрупнее. И то мелочь. Вот поэтому не знаю, стоит ли снимать вообще. Вот тут луночка, по старым луночкам хожу. Которые вот тут вот алкаши какие-то, вон, блядь, бутылки разложили. Здесь бутылка, там бутылка, блядь, вон там бутылка. И алкаши, короче, какие-то разбросали все. На еду пооставляли, блядь. Хрень всякую. Так, ну попробуем новую лунку, да? Давайте. Опа. Эх, мотыль быстро замерзает. Все-таки минус 15 сказывается. Так, кто там мне звонит? И, наверное, Санька. Блин, уже 10:30, ё-моё. А клёва еще и не было. А клёва-то еще и не было. Так, где там опарыша куда-то бросил? Что-то да. Стоило камеру на голову одеть. И все, на этом вся рыбалка сразу прекратилась. Весь клев сразу прекратился. Так, ну что, проверим эту. Что нам эта лунка принесет? И принесет ли? Принесет ли? Ага. Ага. Эта лунка пустая тоже. О, поклевочка. Ну вот такое. Ну что это, блин? Для Ладоги, для Лиманов. Это окунь разве?
Ё-моё. Вообще кошмар. Козолма, блядь. У нас в деревне озеро есть. Называется Козоломское. А вот там такие же. По 100 штук можно ловить, блядь, не напрягаясь. За пару часов. Хочется что-то солидное поймать-то. О, поклевка. Опа, ну чуть-чуть покрупнее, ёб твою медь. Ну что это такое? Где окунь-то, бля? Что это такое? Отдай. Ну вот такой. Ладошечный, блядь. Что это за окунь за такой? Берет так нежно. Как будто плотва, блядь. О, еще что-то клюет. О, иди сюда. Ну, такой же, чуть поменьше. Такой же, чуть поменьше. Да. Где крупная рыба? Должно же иногда-то хотя бы проскальзывать что-то покрупнее. Пока на одной только ничего не поймал. Так на всех что-то доклюет. Ну все мелочь. О, есть. Что-то есть. Не ёб твою мать. Да. Окунь, конечно. Мутант. Есть такой же. Такой же. Оба-на. Ну должен же сейчас среди мелких-то и крупный же нарисоваться, но что такое-то? Ага, блять, вырвал с рта. Есть. Оп. Да что такое, вырываю с рта. За опарыша хватает, наверное. Сейчас должна быть сразу поклевочка. Давай. Раз уже клевал. Ага, есть. Есть. Что-то еще мельче стал. Ужас. Этого отпущу сразу нахуй. Тут даже сушить нечего. Даже нечего сушить. Пускать, говорят, плохая примета. Пойдет, сейчас всем расскажет. Ну, посмотрим. Расскажет, так пойдем на другую лунку. Блять, похоже, рассказал. Похоже, рассказал. Похоже, рассказал, гад. Нет, еще не всем. Еще не всем рассказал. Такой вот красавчик. Ну, маленький. Маленький, блять, отдай опарыша. Тебе все равно не нужен. И второго отдай. Я привык ловить на 3 опарышей весь день. Эх, рвется уже опарыш. Вот эту я еще не пробовал. Опа, есть что-то. Да ёшкин, блядь. Где хоть рыба-то здесь? Что это такое?
Их, блядь, опарыши всех снял. Ладно, надо новых насадить, так уж и быть. Да. Совсем как-то печально. Идемся по лункам. Ой, красота на улице. Блин, неописуенная. Но рыба ни хрена не клюет. Неописуенная красота, а рыба не клюет. Так, что тут у нас? Здесь вот, ребятки, вот такая вот мормышенция здоровенная. Сейчас покажу. Лед. Только это уберу с лески. Вот такая вот мормышенция. Настоящую, как видно, никто не клевал. Сейчас попробуем на игру. Мужики на мотособаке несутся. Хотят всю рыбу выловить. Всю не всю, но больше ее часть. Что-то либо рыбы нету, либо мормышка не работает. Что-то как-то поздновато едут. Либо меняют дислокацию, как и я. Наверное, да. Сегодня плохой клев. Ужасный, я бы сказал, клев сегодня. Ух. Вот такой. Чуть-чуть посерьезнее взял. Вот тоже мелочь. Уже под самым льдом практически взял-то. Короче, мужику бутылки похоже. Мужики, здорово! Вы бутылки ищете, что ли? Вон у вас бутылки стоят, маленькие. Да, маленькие. 3 штуки, да? 3 бутылки, 1, 2 и 3. Вот они тут стоят. Ну вот. Это у мужиков, оказывается, опознавательные знаки. В общем, друзья, порыбачил я тут уже везде. Вот там я сидел, снимал. Здесь вот я первый раз рыбачил, поймал самого крупного окуня. Вот этого. Да, крупный окунь. Смех. Вот такая херня, что, не знаю, 20, может 30 даже нахер считать. Что тут считать? Мелюзга одна. Неинтересно рыбачить. Короче, поеду я сейчас Саньку сгоняю. У меня телефон сдох, поэтому он дозвониться до меня не сможет. Поэтому я поеду к нему сгоняю, что там у него узнаю. Ну и там подумаем, может, куда съездим или... В общем, что-то будем думать, что это я не хочу вот это рыбачить. Это вообще ни о чем. Смех. Смех и грех. Вот, на улице красота, а рыба не клюет. Очень жаль, очень жаль. Все, заводим своего супер мотопса и полетели. Одеваем шубиночки. Вот такие они уже убитые, шубиночки эти. Ну, какие есть. Открываем бензинчик, заслоночка открыта. Делаем запуск.
Ага, нажимаем сначала вот сюда, потом делаем запуск. Ну давай. Оп. Так, ну все, погнали.